За півгодини до зустрічі з народним депутатом Лесі Оробець, перехрестя київських вулиць Салютної та Щербакова окропилася вісняним дощиком, але впевнено можна сказати, що зустріч з мешканцями Нівківського масиву відбулася. Познайомимося, мене звати Леся, а вас ми знаємо. Що... Ми знаємо. <свісно> а якщо серйозно, я вам чесно скажу. Ем, от мене допекло тоді, коли я в чергове бачила якусь із прес конференцій Путіна, і він сказав приблизно наступне: еті українці, вони не способні самі управляти своїм государством, їм треба помочь. В мене така злість взяла. Ну як це ми, українці, і не можемо управляти своєю державою? Ну що це він таке вигадує? Можемо. Інше питання, що в міста Києва вже 4 роки не було свого мера. Був назначений Попов, потім назначений Макеєнка, зараз Бондаренко. Але питання в тому, що кияни заслужили мати свою владу. Зложили мати місцевих депутатів, до яких можна достукатися, які не будуть із себе зображати великих великих вінзиносців, а які будуть працювати тут і зараз Пан Леся майже відразу звернулася до киян з пропозицією найняти її на посаду мер. Як вона пояснила, Києву потрібен ефективний менеджер, і саме на цю посаду вона пропонує свою кандидатуру. Треба хтось хто взявся за цю роботу дові. До кінця успіша. я готова до вас нанятися на роботу, але можу вас попередити про декілька речей. Я не буду вам обіцяти золотих гір, бо нема з чого. Казна б не просто розкрадена, а в нас ще величезні борги. Наші нас... висять ще за євро. Але я точно знаю, що якщо ми зараз зупинимо крадіжки, які є в. Комунальних підприємствах, які є на дереванні київської землі, на дозволах на будівництво, на багатьох інших схемах, на яких розкрадаються наші з вами кошти, то рано чи пізно у мене як у мера буде відповідь для вас і по поліклініках, і по лікарнях, і по школах, і по дитячих садочках, і по багатьох інших речах. Бо я переконана, що нам є смисл згорнути всі всі космічні проекти, на які йшли в шалені гроші, і дати киянам відчути, чому вони живуть в місті Києві найбагатшому місті України, щоб вони це відчули в своїх під'їздах, в своїй прибудуткові території, там де вчаться їхні діти. Ось така розмова для того, щоб це зробити. Люди того, щоб... питали у пані Лесі, що робити з жахливими проїздами, забрудненими підземними комунікаціями. бурені пенсіонери скаржилися на закриту поліклініку. я хотела спросить, у вас команда есть? А если, если нет так, команды, может кто-то спрашивал, но я не знаю. Потому что э, придет потом команда, помимо того, что вы будете мэром, вы будете руководить? Или будет команда, которая придет, э, Донецкие, Днепропетровские, и будут руководить вами? Если это так будет, толку не, не будет. будет. Если не разрешите будет, мне команду. вам представиться и чуть-чуть рассказать о себе. Смотрите... В 2012 году, когда мы переизбрали парламент, такой себе господин Тлюев и господин Арбузов решили взять большинство в Раде. Они его не добрали по голосам, но решили купить. Мне лично предлагали 3 миллиона долларов. И я отказалась. После этого они устроили криминальное преследование моему мужу. И просто вот на женской интуиции. Я сумела его вовремя уговорить просто убежать за границу да, да. и там скитаться практически 10 месяцев. Это единственное, что ему э, спасло жизнь и здоровье. Но я не сдалась ни под танецких, ни под каких других. Вы знаете, многие говорят о собственной неподкупности и так дальше. Я практически год жила с двумя детьми сама. У меня не было денег отвезти их к мужу хотя бы показать. Он помнил малышек вот такими, когда приехал, они были уже такими. Понимаете? Это то, что моя семья заплатила за возможность этой независимой Украины, независимой от Донецки. Скажите, пожалуйста, я когда-либо потерплю такое отношение к себе? Нет, конечно же. Я так за это заплатил. А по поводу команды собираю. Вот каждого человечка, вот, вот просто вот каждый. Человечка подхожу и уговариваю: вот будь добр, прислужить городу Киеву. Кто может на год, кто может на пять лет, пожалуйста, пойди попробуй сделай, потому что лучше полгода учиться, но потом показать качество работы, чем 50 лет саботировать. Вот мой подход. Я собираю команду. Более того, я собираю команду волонтеров. И мне очень, у меня просто волосы шевелятся на голове, что кто-то еще нашелся, кто может раздавать людям деньги в обмен на голоса. Но по-моему уже все усвоили, что когда когда ты голосуешь за политиков, которые тебе раздают гречку, потом эти политики дают команду стрелять по людям. Но это же одна череда, одной логической цепи. По-моему, люди уже все эти усвоили, это будет только негатив. Если у вас есть подтверждение любым этим данным, пожалуйста, дайте знать. Я буду против этого воевать так, как я воевала против Януковича, потому что это просто человеческое свинство. Потому что они думают, что с бабушками можно так, а с бабушками нельзя так. Они заслуживают совсем другого отношения к себе. Також ставилися до кандидатки питання щодо збереження тепла під час опалювального сезону. Як варіант, Леся Оробець запропонувала звернути увагу на досвід Черкас. Мер цього міста перевів житлові будинки на власні міні-кательні. В городі Черкаси мер міста знайшов гроші і перестроїв котельні на так, так називаємо ІТП. Тобто котельні, которые в многоквартирному домі находиться буквально в під'їзді, подъїзді, в підвалі. Экономия минус 19% сразу. Более того, с жителями укладывается договор, какую бы температуру вы хотели иметь постоянно. Ну, например, 18 градусов. И это значит, что если в апреле месяце стало теплее, то автоматически выключается. А не топится до, до конца топительного сезона. И наоборот, если в сентябре уже стало холодно, то она включается. И от того, какая температура, зависит, сколько вы платите. Условно говоря, 20 градусов это 250 гривен а 18 градусов это 180 гривен. Понимаете? Это возможно сделать. Что мне для этого надо сделать, как, как мэру? Мне надо инвестиции найти. Вот просто привлечь хотя бы часть э, частных инвестиций для того, чтобы перестроить эту систему. У меня есть этот проект уже утвержденный. Ну, то есть, есть разработанный проект, это то, что делали Черкасы, показали очень отличный результат. Это, ну, не святые горшки лепят. Это можно сделать. Вопрос только в том, чтобы было согласие дома. Ну, то есть, это все-таки их их собственность, ну, подвал, с другой стороны, чтобы была готовность э, бюджета хоть чуть-чуть профинансировать это сделать. Потому что мне тоже очень не нравится, когда все собаки э, собаки ночуют на люках, потому что там жарко. Я абсолютно с вами согласна. Более того, я вам скажу следующее. Вот чтобы заасфальтировать при ну, вот придомовую территорию, выделяется средства. Но только 15% из них доходят до реального асфальта у вашего дома. Более того, у автодор получает деньги за ремонт дорог. Только ямковый ремонт это самый дорогой ремонт в мире. У нас каждая ямка стоит как пломба в зубе. Понимаете? Поэтому, вот смотрите, чтобы мне решить эту проблему, мне надо решить первую самую важную проблему, чтобы не воровали. А для этого мне нужна ваша поддержка. Потому что если я одна сама такая буду воевать, то меня пристрелят завтра же. Вот поэтому мне нужна ваша поддержка, поэтому мне нужна ваше решение добиться этого вместе. Вот такой мой разговор. Даже после закинчения встречи люди не бажали отпускать народного депутата, делились наболелым и, кажется, бачили в пані Лесі справжнього мера.